Всем привет, дорогие друзья! Вы снова на канале Семья Теклин. И Ваня у нас немного заболел, да? Да. Кашляет. И сегодня мы будем лечиться. У нас есть такой аппарат. Вы уже ее увидели, мы его уже показывали. Но повода не было. Но повода не было, теперь мы им пользуемся. Да. В такой коробочке. Наклеечки мы наклеили, чтобы было все красиво. Да. И сейчас покажем, как им пользоваться. Ну да. Пользоваться покажем. очень просто. Да. Идет шланг, через который будет подаваться. Весь на стол, он длинный, да. Через который будет поддаваться воздух из компрессора. Вань, давай, Да? подключай вот сюда. Так, папа может. Вообще все просто. Ну, хотя бы один раз посмотреть. Хорошо. Вот. Этот шланг будет подключаться к распылителю, откуда будет подаваться лекарство. Лекарство формируется из физраствора натрий хлорид. Стоит вообще очень недорого, в аптеках продается. Вот он, собственно. Мы сюда запустили шприц, и надо набрать 2 кубика. И шприц, иголку мы не вынимаем. Иголку потому не что вынимаем. там стерильно все. Да. И вот. Наливается? Нет, еще не наливается, но сейчас будет наливаться. Все, пошло. 2 кубика надо. Пошло. Да, наливаем 2 кубика. Наливается. Иголочка тоненькая, капает Пошло. достаточно медленно. Ну и само собой важно сказать, что нужно использовать все по назначению врача. Да, обязательно по назначению врача. То есть мы проконсультировались со своим доктором. Она нам сказала, что нужно. Давай мне. На, наливаешь шприца сюда. Так, нажимай. О, Все, налил. налил. Так, шприц убираем в коробочку. Дальше, сюда Да. можно добавить лекарство. Но опять же, смотря какое лекарство назначит вам доктор. В нашем случае это амброксол. Но врач сказала нам, сейчас его не нужно. Да, она сказала 4 раза в день. 4 раза в день физраствором. Либо, если сухой сильный кашель, с утра дается сюда амброксол. 2 кубика плюс 2 кубика. Да, 2 кубика физраствора и 2 кубика амброксола. Значит, сюда подключаем верхнюю крышку. Здесь вот съемный, собственно, вот этот вот распылитель-диффузор. Это все промывается тщательно. Одевается, заворачивается. Снизу подключается наш шланг. Да. Все должно быть чисто. Руки должны быть вымыты. Все вот эти вот штуки, которые идут в комплекте, все должно быть исключительно чистое. После каждого использования все это дело промывается. Да. Вот, собственно, все мы собрали. Теперь одеваем на носик. В комплекте идут разные насадки. В нашем случае вот используется такая. Насадки для грудничка, вот для ребенка в 3-7 От 1 до 5 лет и до для 7, взрослого и для человека. взрослого. И есть еще ингалятор, ну мы им сейчас не пользуемся. Вот там все просто и понятно. Все, Ваня, включай. Пошел пар, ребенок им дышит. При этом мы рассматриваем, разглядываем. Лампочки здесь. Лампочки, светятся. фары тут светятся. Парой. Играем. Играем. Как вы назвали? Физраствор, лекарство, это что у вас там? Это у нас топливо. Топливо, да. Топливо, да. И еще одно условие, вертикально строго должно быть. Саш, держи, она, видишь, наклоняется. Ничего страшного, до 45 градусов отклонения допускается. Поэтому, Лучше держать вертикально. если немножко неровно, ничего страшного. Вот, чуть-чуть поправим. Вот. Да. Пары горят. Пары горят. Зеленый И какой? Оранжевый. Точно. В комплекте к паровозику наклейки шли. То есть все вот эти штучки можно наклеивать. Пока у нас идет процесс, мы можем что-нибудь делать. Вы все наклеили? Конечно, всё. Так, Что мы хорошо? ну не больно. Ну конечно, не больно. Даже интересно. Да. Да.
Вот пары Проводик. горят. Пары горят. И еще Здорово. один момент. До каких пор мы делаем ингаляцию? Один прием. Мне нравится. Ингаляция идет до тех пор, пока не закончится раствор, который туда был залит. Ну, либо когда ребенок уже скажет, все, уже больше не могу, не хочу, надоело. Ну, хотя бы пару минут-то минимум точно. Дыши, сынок, носиком. А мне можно рассказать? Конечно, разговаривай. Вот он, проводик. Ну, расскажи про паровозик. Что тут? У него пары горят. Да. Я слышу шум у него. Шум, да. Он же настоящий, работает. Да. Вот. Мы в него залили топливо, и теперь он работает, да? Вот. Мы вообще с Сашей переживали. Не знали, как Ну он да. отреагирует. У нас товарищ с характером скажет нет и все. А это нет, он Пар согласен. идет. Пар. Пар Конечно, его идет. привлекла вот именно игрушка. А сама почему игрушка. пар? Потому что он же паровоз. Да. Да, от слова паровоз пар. Поэтому вот идет пар. В процессе игры еще и лечимся. Ну да, будем. Мы можем потом рассказать, кому будет интересно, как помогло. Ну, Нам. да. Ну, во-первых, можем уже сейчас сказать, что мы вчера вечером первый раз запустили. И сегодня еще один раз мы Отключать. делали. Да. А подожди, там кончилось Нет, еще лекарство? Давайте немножечко. посмотрим. Нет, там лекарство еще есть, вроде бы. Или нет? Ну-ка дай посмотрим. Нет. Ну ты отключи, и мы сейчас откроем, посмотрим. Нам же никто не запрещает открыть. Ну-ка, давай сам открывай. Вот это держи. Все, Оп. снимай. Клади на стол. Теперь эту отворачивай. В другую сторону крути. Не в эту, в другую. Во-во-во. Вот, крути, крути. Не больно, не Все, было. снимаем. Ну все, там осталась одна капелька буквально. То есть практически, Да вот это вот Я сколько больше минут не прошло? хочу. Прям несколько минут. можно Чуть сказать, раз не сеанс закончен. Сейчас мама у нас все это Да, дело промоем. перемоет, продезинфицирует. Больно. И в будет коробочку всё. сложим обратно. Да, и все будет готово для следующей работы. У нас уже вечер, собственно, получается вот процедура на ночь. Завтра утром еще сделаем. Перед сном можно, перед обеденным ему опять вот сделать Ну да. ингаляцию. И на ночь. Вот так и посмотрим дальше, как будет. Ну, в общем, хорошая штука.